Конец связи.
了解、回収する。仲間は。
仲間はどこだ。回収する。了解だ。Come on, come on! Get me the gun! Wait, wait, wait!
Развалящим из фланга. Конец связи. Штаб, штаб, это КП. Подразделился огонь. Открыли огонь в ответ. Но потеряли врага. Враг может все еще прятаться поблизости. Соблюдайте осторожность. Штаб, это КП. Ответьте. Штаб, ответьте. Штаб. Штаб, это КП. Штаб, прием.受け取った。
しよし。
仲間は。回収する。了解だ。受け取った。あとは任せろ。喋るんだ。仲間は。回収する。了解だ。
吐け。仲間は。
スネーク、無事か？スネーク